ладно, давай бухти мне, как космические корабли бороздят Большой театр. А мы стали по объему экономики в целом. Кем? Первый в Европе. Аж затошнило от смеха. Мы обогнали ФРГ. Бурум, ты там доводишь. И заняли 5-е место в мире. Каким местом? Китай, США, Индия, Япония, Россия. Я думал, ты список Шиндлера перечисляешь. В Европе 1. Вовик, ты идиот. А идиотов, а где их нет? А ты откуда знаешь? Вот говорю бы на собственном опыте. А вам надо сделать МРТ головного мозга. Дмитрий, а вы задержитесь. Сегодня наши мысли, наши сердца с теми, кто находится вместе со своими боевыми товарищами на фронте. Мысли – это хорошо. С теми, кто плечом к плечу стоят в одном окопе. Че? Хуй через плечо. С кем идут в атаку, кому можно довериться в самой сложной ситуации. Доверить дело дураку. Уходящий год потребовал от нас особой стойкости и сплоченности, уверенности и силы. Женьшень отдыхает. Настоящего патриотизма, который измеряется реальными делами. Ты, похоже, реально вчера сильно стукнулся. Мы не просто жители великой страны. Мы ее многомиллионный народ. О, батенька, да у вас алкогольная зависимость. На учете-то состоите? Каждый на своем месте. Вообще-то таким, как он, место в тюрьме. Да? Меняются не только цифры на календаре. Меняемся мы с вами. Чё-то меня от вас подтошнило. В каждом из нас произошли очень значительные перемены. На невидимом фронте без перемен. И они позволяют уверенно смотреть в будущее. У тебя нет будущего. Сейчас у нас, у народа России, есть самая важная задача. Дурачок он. У него и справка есть. В наших руках стабильное и уверенное развитие России. Без руки не встает. Мы в ответе за судьбу Родины. Ты на себе не показывай, примет плохая. Будем бережно хранить и продолжать славные традиции нашей истории. Ну, будете у нас на Колыме. Будете у нас на Колыме, милости просим. Идти вперед. Ты в актеры не пробовал идти? Самоотверженно трудиться. Як то кажуть, без труда не вытягнешь и пензлик с баночки. На благо России. И побеждать ради нее. Вот я и говорю, умом тебя Бог не наградил, а тебе и без надобности. Искренне желаю вам крепкого здоровья, успехов, согласия и душевного тепла. Акулу раком ставлю, в душе чефир мучу. С праздником вас. На ровном месте праздник себе придумал. Пусть все будет хорошо. Басня – это хорошо. Басня – это сатира.